Друзья, и только мы с вами поговорили сегодня о Е75, как я захожу просто на вот Replays и вижу бой на Е100, который я просто, ну никак не мог пройти мимо, реально. Здесь бой на Колобанова, огромное количество урона. Поэтому давайте с вами будем сегодня разговаривать о том, как играть на танке Е100, как на нем можно мириться с его реальными проблемами. Так что поехали смотреть бой. Видео будет не в стандартном немного формате, потому что я решил начать сразу с боя. В ангаре нет смысла этот танк крутить-вертеть, ну, потому что все прекрасно знают, что такое Е100. Играет он у нас сегодня с маусганом. Видим, что у него не стандартная бабаха, а именно маусган. Это очень ДПМное орудие, то есть для сотки. Имеет неплохую перезарядку, пробитие 246 мм на ББшках, 530 альфа. Такая пушка, как на Е75, в принципе, в таком именно сетапе играть на сотке сегодня и нужно. То есть я не вижу, в принципе, других вариаций для игры на этом танке. Видим, что он играет с доп-закалкой обязательно. То есть эта машина, которая идет часто в размены, по оборудованию имеет смысл ставить досылатель, закалку и стабилизатор. Некоторые ребята ставят досылатель, закалку и оптику. Ну, я думаю, вентилятор или стабилизатор — это оптимальный выбор на третий слот. Карта у нас Оверлорд. Наш сегодняшний герой с ником Пала играет на своей соточке, едет сразу в ТТ-позицию на первую-вторую линию. Это абсолютно правильно. Бой у нас с танками 10 уровня. Видим, что у противников максимально тяжелый сетап такой, поэтому пока он едет на место боя, давайте поговорим о броне сотки. Это очень важно. Поехали в Collision. Collision модель этого танка выглядит таким образом. Видим, что у нас ВЛД 309-310 мм, НЛД 255, шикарный борт с кумулятивным экраном, который ничем абсолютно и никак не пробивается, и отличная маска орудия, которая имеет 290 мм приведенки. Из уязвимых зон у сотки это, конечно, вот эта плашка и щеки, потому что при стрельбе по вам будут стрелять в голову голдой, и если вы ровно смотрите на противника, у которого кумулятив там 340-330, он сюда уже кумулятивом будет вам пробрасывать. ВЛД ничем не пробивается, то есть я сколько играл на Е100, в свое время сюда никто никогда и ничем пробить вас не сможет. Самая уязвимая ваша зона — это, соответственно, ваш НЛД и вот эта плашка. Если в плашку вам будут забрасывать довольно редко, то вот в НЛД будут забрасывать только так. Конечно, можно использовать доворот, то есть этот танк любит острые углы, то есть выезжаете, отворачиваете от противника, создаете дополнительную приведенку, поэтому имеет смысл отворачивать от противника постоянно корпус, также имеет смысл отворачивать после выстрела башню, создавая противоугол такой выстрелу противника, то есть в обратную сторону, но с этим доворотом нужно немного поучиться. То есть вы должны всегда создавать дополнительное бронирование вашего танка, потому что машина очень массивная, очень тяжелая. Не совсем, конечно, она поворотливая, но этот танк способен танковать даже сегодня, поэтому вы должны осваивать на нем танкование и танковать правильно. Поэтому, если выехали на противника, стараемся создавать дополнительное бронирование и после выстрела отворачиваем от него маску вашего орудия, в вашу голову отворачиваете после выстрела. Поэтому, в принципе, с Collision разобрались, поехали смотреть бой дальше. Отжимаем паузу, друзья, смотрим реплей далее. У него шикарный, кстати, 3D камуфляж на машине. Мне также выпал этот камуфляж в новогодних коробках. Не знаю, кто из вас его за что получал. Реально смотрится очень и очень достойно. Видим, что много разных навешано пулеметов и так далее. Вообще, я фанат Wargaming 3D камуфляжей, действительно. Дает первый шот по ВЗ-55, ставит его в каток. Танканул он уже от гриля выстрел и один выстрел в ВЗшке. Нужно работать по грилю. Но, видимо, гриль успевает закатиться. Еще один шот дает по ВЗ. Бабаха дает 395. То есть буквально прошло у нас 1,5 минуты боя. У него уже 2390 натанковано. Видим, что он играет в фулл голдовых расходниках. Это правильно. На сотке нужно возить с собой голдовую ремку, для того, чтобы вы не стояли в катках. По перкам экипажа, друзья, да. Как обычно, обязательно мы качаем ремонт, потому что этот танк терпеть вообще ненавидит катки. Это нужно реально учитывать. Видите, как он после выстрела отворачивает маску, то, о чем мы говорили с вами в Collision. Даете шот и сразу отворачиваете башню от противника, создавая дополнительный угол. Так вот, обязательно голдовая ремка для того, чтобы скорость вашего ремонта и защищенность вашего экипажа вместе с голдовой, соответственно, аптечкой была на высшем уровне. Потому что танк страдает от артиллерии. Отличный шот по грилю. Страдает от разных танков, которые там типа Объект 140, которые любят гуслить. Но с прокачанным ремонтом и
с большим ремкомплектом проблем с этим не возникнет абсолютно. Поэтому вы должны обязательно качать боевое братство, ремонт, плавный ход, плавный поворот башни, сопротивление грунтам. То есть эта машина очень-очень, как вы понимаете, тяжелая. Очень-очень машина такая неповоротливая. Хотя, с другой стороны, вы за все расплачиваетесь своим шикарным бронированием. Уже третий раз, по-моему, по нему стреляет гриль и не пробивает. 3700 натанковано у него урона. Здесь перед ним Хэвик. Танкует он его также. Хэвик на ББшках. Вообще не знаю, что это за Хэвик, который играет на ББ. В основном я привык видеть в рандоме Хэвики, которые выезжают, дают кумулятивные барабаны и заезжают назад. Буквально, друзья, прошло 3 минуты боя. У нас 3300 урона нанесено, 3700 заблокировано. Шикарный бой. Я реально, парни, сидел. Приехал из магазина, взял себе немного покушать вместе с женой. И думаю, сейчас-ка зайду, гляну, что там есть на What Replays. И захожу, тут такое. Просто боярский, с Колобановым совсем. Ну, я не мог это пропустить мимо, реально. Суперконь вообще не понял, как играть на своем танке. Выехал и закатился сразу же. Счет у нас пока что 4-4. Команда союзников активно сливается по правой линии, по линии 9 и линии 0. Как обычно, кто-то должен тащить. А я вам, друзья, напоминаю, если вам нравится мой контент и вы давно со мной на этом канале или же впервые, неважно, подписывайтесь, кто не подписался. Я стараюсь выпускать ролики каждый день и работать над качеством контента. Те, кто с первого дня со мной, те знают и видят этот реально рост. Я очень всем благодарен за то, что вы со мной, ставите лайки. Реально ценю вас, ребята. Давайте смотреть бой дальше. Хэвик остается шотным, против него здесь, в принципе, соперников как таковых не остается. Дальше стоял ВЗ-55, ну, я думаю, он уже откатился. Не изменяя себе, я бой не смотрел, для того, чтобы мои впечатления были максимально естественными и реалистичными. Первый шот дает, Вазик первым снарядом не пробивает, второй также танкует. Как видим, ему нереально везет на Е100 в этом бою танковать и отбивать снаряды. Если бы я играл на сотке, по мне бы уже все стреляли здесь раз голдой, я бы умер и плевался бы на танк. Сегодня мы с вами говорили о Е75. Кто не смотрел это видео, я прикреплю его в описании, обязательно посмотрите, потому что я считаю, что на сегодняшний день Е75 это самый сильный тяжелый танк к прокачке. Сильнее Е75, ну, я даже не знаю никаких прокачиваемых машин, потому что он реально очень мощная девятка, которая имеет, в принципе, и неплохую подвижность, и очень хорошее бронирование, плюс и пушка отличная, комфортная, альфовая. Что нужно ТТ-воду, да, кроме как бронированный альфовый танк. Поэтому сотка, она морально устарела, есть танки, которые намного сильнее, чем Е100. Ну, в этом бою, конечно, он противостоял ВЗ-55, которая лютая имба, как для меня, но, тем не менее, сотка его переиграл. Все еще зависит, конечно, от класса игрока, за штурвалом, да, не будем лукавить. Но, объективно говоря, если два равных по скиллу игрока столкнутся в бою, то, скорее всего, тот, у кого танк лучше, одержит победу. Сотка в гонке вооружений давненько уже сдала позиции. Да, у него есть броня, он может танковать, но в плане урона, возможно, играют на нем неправильные игроки. С маусганом машина, ну, реально даст конкуренцию многим тяжам. А это не просто тяж, супер тяж. У нас также есть супер тяжи, это, к примеру, Type 5 Heavy, который вообще лютое говно, на котором невозможно играть. Ну, лично для меня, я такой игрок, который любит быстрые, динамичные танки, на которых можно приехать, занять позицию. Сотка — это не тот танк, который способен приехать, как мы с вами все видим и знаем. Сюда же относится и Маус, который также не способен приехать. Хотя Маус крайне, как по мне, сильная машина, если бы не артиллерия и не карты, которые играют против них. Так что советую ли я прокачке Е100? Ну, если вы любитель супертяжи, у вас нет ни одного, в принципе, сотку можно взять, но вообще, друзья, объективно, если вы не начинали качать эту ветку, качайте 60 ТП. Машина будет на порядок интереснее, чем Е100. Да, там не такое шикарное бронирование, как здесь, но орудие там будет поточнее и альфа будет поприятнее. Здесь альфа у нас 530, там альфа 750. И видео по 60 ТП я выпущу в ближайшее время, потому что это именно тот танк, который я хочу качать для себя. Это та ветка танков, которая мне интересна, поэтому мы о нем еще поговорим обязательно. В этом бою мы видим, что они остались уже в меньшинстве, союзники посливались активно, команда противников начинает давить, у них очень много опасных танков, это СТБ, это Прогетта, то есть СТБшка вообще, я считаю, в данном нашем просто рандоме это имба, также будем о ней разговаривать, потому что это must have, я считаю, для любого танкиста, который любит средние танки.
Еще где-то катается сотка, непонятно где. Возможно, он АФКшит на базе. Такое тоже имеет место быть. Мы видели с вами уже бои, где танк просто спит целый бой. Это халявная домашка. Но будем надеяться, что сотка жива, и он покажет мастер-класс против всех, убив их по-честному, так сказать. Также не забываем о бабахе. 40.05 тоже способна ББшка ему оторвать половину прочности, а то и голову. Знаем, как эти танки способны. Я, кстати, сегодня катался в новом этом нашем ангаре. Смотрел все, смотрел это обновление небольшое. Классный ангар, друзья. Если вам нравится, напишите, как вам ангары от Wargaming. Я считаю, это очень-очень прикольные дизайнеры так отработали. Реально выглядит классно такое, знаете, душевненькое, атмосферное место, куда можно прийти хоть где-то, да, мы будем на море. Арта переехала у нас на нулевую линию, на квадрат H0. Умный артовод на батшате, который будет кошмарить его однозначно. Умирает союзный гриль. И, я так понимаю, сейчас умирает наша бабаха. И наш сегодняшний герой будет просто один тащить бой. Ник у него, кстати, друзья, не Пала, а Паладин. То есть я не увидел сразу. Извиняюсь, дружище, если ты смотришь свой реплей. Прости, ничего личного, просто немного невнимательно поглядел. В спине у него 40.05 и 2 СТшки справа. Союзная бабаха умирает, это точно, и его батчат доберет. Нужно убивать обязательно 40.05, для него это край какой опасный соперник. И я надеюсь, ему очень повезет с альфой. Потому что если он ему не даст альфу, не вылетает альфа, но 40.05 играет на фугасах, мог зарядить ББшку и просто увалить на очень-очень большое количество очков по сотке. Убивает он 40.05. В спине у него прогетто, тоже опасный танчик, о нем также будем разговаривать. Вообще, друзья, очень много в планах десяток. Добирает проджета. СТБшка, ДПМная машина, 3800 ДПМ в нормальной сборке. В принципе, СТБшка мог бы ему составить какую-то конкуренцию, если бы только он его не добрал просто тараном. Ошиблась СТБ. В принципе, они вдвоем с Прогетто сделали глупость. У сотки было достаточно очков. И я бы на их месте отступил, пробовал бы играть с дистанции, потому что, ну, СТшки зрячие, они засветят сотку в любом случае, у них мощные конкретно у СТБ кумули, поэтому можно было играть спокойно с дистанции. Не знаю, как-то ребята отдались. Согласитесь, приятно, когда такой тащунский бой, и тебе просто вот противники сами ошибаются на ровном месте, создавая условия для того, чтобы ты мог реально затащить. У меня таких боев, друзья, очень мало. Если был там за мои 18 тысяч 1-2, это уже победа, реально. В остальном, я думаю, вы со мной согласитесь, прям таких боев я очень мало вижу, реально, чтобы вот так везло. Я так понимаю, скорее всего, друзья, еще и сотка здесь АФКшная, то есть еще дополнительный урон, просто стоит АФК. Или, я не знаю, он охраняет флаг, ну, черт пойми, что он там делает. Арта была у нас на квадрате H0. Интересно, кто его светит, неужели батчат? Если это светит Е100, сотка может просто поставить точку в этой катке. Но я так думаю, это батчат, да? Давайте с вами посмотрим по его сегодняшним достижениям. У него 7600 урона, 5800 заблокировано и 1200 ассиста. Добирает он точным выстрелом артиллерию. 8000 урона есть. И я так полагаю, остается АФКшный Е100. Неужели реально так бой закончится? Просто он приедет, убьет АФКшную сотку, и на этом прям весь урон. В любом случае, друзья, в любом случае, даже если сотка АФКшная, это абсолютно заслуженный, я считаю, Колобанов, потому что, ну, он реально разобрался с противниками. Никто ему бой не сливал специально. То есть они сами, болваны, приехали, поотдавались, это не его проблема. Поэтому игроку реальный лайк за реплей. Большое спасибо, что игроки заливают подобные бои. Мы смотрим на это нереальное везение. И это, в принципе, ну, реально крутой бой, как по мне, получился. Вполне. Если вы согласны, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите свой комментарий. Теперь давайте сделаем выводы о танке, кому он нужен. Если у вас нет в ангаре ни единого супертяжа, и вы по какой-то причине начали качать ветку Е100,
Если все-таки вы его докачали, не играйте на бабахе, играйте на маусгане. Маусган даст вам хоть какую-то точность, хоть какой-то ДПМ. Да, приятно выкатиться, дать 750 и закатиться. Но бабаха играется только на фулл кумулях. На ББшках там нет смысла играть. Вы будете очень долго выцеливать, часто будете не пробивать и уходить в долгое КД. На маусгане у вас есть, в принципе, довольно неплохое пробитие 246. Если выцеливать, можно выцелить, можно нанести урон. В остальном, друзья, машина устарела. Я считаю, что есть много тяжелых танков, которые более интересны для игры на 10 уровне. То есть перечень всех сейчас я называть не буду, но тем не менее, я думаю, если вы играете в танки, вы прекрасно понимаете, что у нас сегодня рандом идет на танки, которые способны ездить, способны наносить урон за короткое время. То есть всякие там ВЗ-55, всякий объект 277, ну то есть вот это вот все 60 ТП. Французы новые, кстати, обновленные будут, вот эти, которые именно тяжики. Не 50Б, а именно вы поняли, о чем я. Млешки. Поэтому в целом к прокачке Е100 я не могу рекомендовать. Танк хороший в зависимости очень сильно от боя. Тут все зависит от боя. В каждом бою он не будет стабильным, это точно. Поэтому, друзья, если я ответил на ваш вопрос и вам понравился бой, вы знаете, что делать. Был рад для вас это комментировать. И до новых встреч. Пока-пока. Увидимся.